порту спешили по-русски, впрок пили воду черноголовцы и жили впрок до 30. А умирать почетно было средь пуль матовых клинков и выносить с собой в могилу двух-трех врагов. Пока курок в ружье не стерся, стреляли с сёдел и с колен, и в плен не брали черногорца. Он просто не сдавался в плен, а им прожить хотелось доста, а до жизни жадным, век с лихвой, в краю, где горы небо вдосталь, и море тоже с головой. 600 000 равных порций воды живой в одной горсти. Но проживали черногорцы свой долгий век до 30. И жены их водой помянут, и прячут их детей в горах до той поры, пока не станут держать оружие в руках. Беззвучно надевали траур и заливали очаги, и молча лили слезы в траву, чтоб не услышали враги. Чернили женщины от горя, как плодородная земля. За ними вслед чернили горы, себя огнем испекля. То было истинное мщенье, бессмысленно себя не жгут. Людей и гор самосожжение, как несогласие и бунт. И 5 веков, как божьи кары, как мести сына за отца, пылали горные пожары и черногорские сердца. Цари менялись, царедворцы, но смерть в бою всегда в чести. Не уважали черногорцы, проживших больше 30. Ни одного рождения мало, прости бы меня из 2 корней. Жаль, Черногория не стала второй родиной моей.